Костеревском городском культурно-досуговом центре состоялся молодежный фестиваль «ТОК» – Творческое объединение Костерева. Проект «ТОК» стал победителем грантового конкурса общественно-государственного движения детей и молодежи «Движение первых» и получил денежную поддержку. Наконец-то в этом году мы стали победителями грантового фонда «Движение первых». Получили от «Движения первых» денежную премию в размере 792 тысяч рублей. На эти денежные средства мы подготовили вот такое вот прекрасное помещение, закупили необходимое оборудование, это звуковое оборудование, экраны, проекторы, мебель. Здесь, в этом помещении, дети будут заниматься по различным творческим направлениям. Первоначально, до создания вот этого помещения, до оборудования, дети занимались в различных помещениях, где могли, да? А сейчас они получили вот такую возможность именно комфортного, современного и оборудованного помещения. Занимаются дети по 4 направлениям. Это изо-студия, фотостудия, школа блогера и школа видео. И вот сегодня итоговый фестиваль того, чему дети научились за 3 месяца. То есть те азы, которые они смогли освоить. Сегодня будут награждены лучшие дети, и все, без исключения, посещавшие это наше занятие, останутся тоже с наградами. Хочу высказать слова благодарности, в первую очередь, это правительство Российской Федерации, за то, что вот такие проекты существуют. Существуют такие фонды, которые именно призваны развивать малые территории и такие малые города, как город Костерево. Конечно же, для бюджета нашего города вот такая вот финансовая поддержка, она была крайне необходима и, конечно же, будет востребована. В свое же время тоже хочу сказать большое спасибо администрации Владимирской области и администрации города Костерево за то, что в этом году мы смогли провести ремонтные работы вот этих вот помещений, потому что для города Костерево это очень долгожданное событие. Этого события жители города Костерево ждали не 1 десяток лет. На фестивале состоялась церемония награждения победителей и призеров по 4 направлениям: видеоарт, изо-студия-арт, фотостудия за кадром, школа блогеров. У нас с детьми были очень разносторонние занятия, так скажем. Мы и на улицу выходили, и в помещении занимались. Занимались блогингом. Учила детей, как вести свою страничку в интернете, как ее сделать популярной. Учились снимать видеоролики, чтобы ребята выставляли, вели свои страницы. У нас было очень много игровых занятий, чтобы дети могли себя показать, выразиться, так скажем, открыть свои творческие способности. Ребята продемонстрировали свои умения и навыки, которые получили во время обучения. Каждый был удостоен награды. Награждается Азябкина Мария, занявшая 1-е место в фотоконкурсе «Фотостудия за кадром». Зрителям продемонстрировали видеоролики, а также на сцене выступили зажигательные танцы хореографического ансамбля «Фиеста».